Группа из Конаково. Группа имени того парня. Сказали, счастье зарыто, леса и туманы хранят его строго, лампочки светят, и бабы хохочут, юноша млея ожидают автобуса, леса и туманы, они уезжают, кивают друг другу в наркотической неге, бабы хохочут и рвут одеяло. Странные мысли приходят, сияя голову людям, и там, остывая, берут за ошейник и тянут могилу. Гимны минетом поют секретарши, ботинки смелее вылезают в кожи. Счастье зарыто от белен. Счастье зарыто, над ним чья-то крепость. Папы хохочут, им нужно согреться. Серебро откровений ободрали на блёсны. Поток созерцаний и странные мысли. Спасибо, Света представить хотела. Просто очень долго курит, так петь хотелось. Курить бросать надо. Дорогие друзья, я рада вам представить флагманов панк-рока из города Конаково Тверской области. Группа Ура! Имени того парня! Ура! Группа существует 4 года, хотя опыт работы в панк-роке исчисляется десятилетиями. В творчестве не придерживаются какой-то конкретной идеи, сочиняя свои композиции на ходу, спонтанно, буквально по любому каждому поводу. На вопрос, какого же именно парня носит имя ваша группа, отвечают: а этот парень у каждого свой. Встречаем! Группа имени того парня! Ура! Очень рады всех видеть. Здорово. Ну, всегда рады в хорошей обстановочке попеть. Почему бы и нет? Да, мы продолжим. Невозможно. Группа. Песня «Невозможность». Группа ты понятно какая. Выкини свою невозможность, растянись в полутьме. Рядом стоит раскованность, но нечего, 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 нечего. И нечего, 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 нечего. Выкинь
Оценит свою невозможность. Растянись в полутьме. Рядом стоит расколотность. Но нечего, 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 нечего. И нечего, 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 нечего. Растерзай, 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 растерзай. И растерзай лаптапу добай. Растерзай, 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 растерзай. И растерзай, растерзай, растерзай. Спасибо. Следующая песня будет «Сова». Мохнатая. Он подсказывает лохматая. Нет, мохнатая. Да, такая своеобразная. Я себе тоже так где-то представлял эту сову. Я раскрыл мозги, я посыпал их перцем. Я раскрыл мозги, я мохнатая сова. Я раскрыл мозги и увидел там сердце. Оно билось в экстазе, будто это трава. Злая колдунья разрядилась в испуге, и, клацая зубами, танцевала пуги. Отворотная трава привела меня к дому, к самому милому порогу родному. Черные тучи летают между нами, а желтое солнце утонуло в тумане. Деревья ревели в отдаленном Иране. Пять ручьев и души над горами. А я раскрыл мозги, я посыпал их перцем. Я раскрыл мозги, я мохнатая сова. Я раскрыл мозги и увидел там сердце. Оно билось в экстазе, будто это трава. Спасибо. Может, мысли? Мысли нет. Какие мысли, да? Мысли. Вырезки в
слепом тумане, шиш да грош, рвана в кармане. Мысли придавили, замысел сорвали, обыденной жизнью к дивану приковали. Переплелись, водоросли, заплакали, не доросли. У человека мысли переплелись, переплелись. Солнце и домик на клетчатой бумаге, словно убитые детства во враге. Зачем волноваться в его руках? Зачем волноваться, береги свой прах? Переплелись библии, заплакали бабушки. У человека мысли переплелись, переплелись. Книжки-малышки заплакали, мышки-наружки. У человека мысли переплелись, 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 переплелись. Переплелись, переплелись. Спасибо. Следующая песня называется «По стране». Шагай с веселой хмылочкой, по судьбе плыви на веселой лодочке. Наеби соседа веселой мыслишкою, отымей страну огромной кочергою. Что-то было, что-то нет, что-то будет, что-то стало, что-то вырвалось наружу и тихонько промолчало. И промолчало. И налетает ураган резвыми порывами, выступают чири гнойными нарывами. Крыша едет, уступая место для Лас-Вегаса. Наполняется стакан синими беретами. Что-то было, что-то нет, что-то будет, что-то стало, что-то вырвалось наружу и тихонько промолчало. И промолчало. Что-то было, что-то нет, что-то будет, что-то стало, что-то вырвалось наружу и тихонько промолчало. Продолжаем повышать, так сказать, уровень позитива. Хотя песенки так все, конечно. Но по позитиву я имею в виду. Надо гитару настроить, извините. Ну какой анекдот? Мне кроме пошлых ничего в голову обычно не лезет в таких ситуациях. Это же даже коню понятно, ку. Какие анекдоты? Ну я не знаю, я вот сегодня прочитал анекдот. Блин, это и тот не помню. А, ну пока пою, вспомню пару анекдотов, да. Тем, что смотрит, как Антон настраивает гитару. Все, мы закончили. Я имею в виду настраивать. То сейчас прицепитесь. Сказал, закончите, закончили, валите. Ой,
Я, пролетая, зацепил облака, смеялась, утекая, вонючая река. А радость по ногам растекается теплом, а моя голова раздулась пузырем. И вот тебе и раз, а вот тебе и два, и грязная дорога по обочинам трава. А вот тебе и раз, а вот тебе и два, и грязная дорога, сухая трава. Да-да-да-да. Удивленно возрождаясь, замерцала звезда, умиленно улыбаясь, пролетела стрекоза. Колючие слова осеновал на замке, все это приближает тебя ко мне. Ой, ой, милая моя, по дороге иди, а мертвая трава ожидает впереди. А грязная дорога будет чавкать под ногой, а в конце ожидает тебя запой. Ой, ой, вот тебе и раз, а вот тебе и два, и грязная дорога по обочинам трава. А вот тебе и раз, а вот тебе и два, и грязная дорога, сухая трава. Да-да-да-да. Ой-ой-ой-ой. Ой, вот тебе и раз, а вот тебе и два, и грязная дорога по обочинам трава. А радость по ногам растекается теплом, а моя голова раздулась пузырем. Бу! Спасибо. Очередной раз спасибо. Теперь песенка погрустнее. Но еще пару веселых-то мы приготовили, конечно. Получается, все в этой жизни когда-то кончается. Все улетает и вновь начинается. Очень хочется испытать. Вот так и бывает, вот так получается. В душе постоянно что-то рождается. В крызанутых тупиках мозгов хочется выть и орать ура, а смутной пелене облаков проступают силуэты любимых богов. Вот так и бывает, вот так получается. Вот так и бывает, вот так получается. Поэтов превращают в странных бродяг, вилами по речке рисуют частицы, наевшись крови, ласкают своих коряг. Надоело жить на черные дыры для злых некрофилов, быть мертвечиной, доброту убивать, деревья срубать. Вот так и бывает, вот так получается. Смутной пелене облаков проступают силуэты любимых богов. Вот так и бывает, вот так получается. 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 Песенка, ой,
Следующая песенка называется «Счастье», которая в рваном кармане. К сожалению, так часто бывает. Джинсах на улицу пойду, на улице себе я счастье найду. Лай-лай-ла-ла-ла-лай-лай. Лай-лай-ла-ла-ла-лай-лай. За счастьем в кармане над миром полечу, и над людишками ох, похохочу. Над муравьишками посмеюсь. За счастьем в рваном кармане, со счастьем в рваном кармане. А счастье сочится, а счастье бежит, и тонкой струйкой утекает. Ведь счастье-то в рваном кармане, ведь счастье-то в рваном кармане. Счастье в рваном кармане, счастье в рваном кармане. Вот я старый больной идиот, сижу на помойке и песню пою. Песню про счастьице, а песню про счастьице. Про счастье рвано в кармане, счастье рвано в кармане. Да-да-да-да-да-да, счастье рвано в кармане, счастье рвано в кармане. Ура, у нас получается. Ну так, конечно. Это. Зачем мне рок-н-ролл? Вот это хороший вопрос, Свет. На такие вопросы надо задавать. Это только Ку умеет. Такие вопросы задавать. Оказывается, вот еще один нашелся. Давайте, кто же гитарист предлагает? Что в регги не поиграть, собственно? А мы вчера собирались на войну. Саня, как всегда, не сбили берду. Антошка притащил пакетик позитива, а Витька притаранил половинку мандарина. А мы собирались на войну. Мы Наташка принесла шелок от пылесоса, а Юлька притащила сено из колхоза. Серега в этот раз принести ничего не смог, так как у него был драный сапог. Мы собирались на войну. Мы Леха в рюкзаке притаранил лодку, Андрюха достал протухшую селедку. Дядя Коля в стороне накручивал усы, а Макс в это время настраивал басы. Мы собирались на войну.
мы. Мы собирались на войну. Мы собирались, собирались, так и не собрались. Лучше бы никому и не собираться туда никогда. Погребен под осколком тишины. Из ушей течет кровь, в голове растут цветы. Я ушел в далекий путь, я в окно увидел свет. Мы сольемся с косяком в дымящий пистолет. За кирпичной стеной остывает рассвет. Небо передаст нам голубой привет. За кирпичной стеной идет колючий дождь. Удушающим смрадом вошел незваный гость. Дайте собаке кость. Дайте собаке кость. Дайте собаке кость. Дайте собаке. Дайте собаке кость. Дайте собаке кость. Дайте собаке кость. Дайте собаке. Я убит и погребен под осколком тишины. Из ушей течет кровь, в голове растут цветы. Сейчас рок-н-ролл. Я бы поплясал для вас, но тут невозможно просто. Давай. Вот, давай. Он Ку будет плясать. Давайте, приглашайте друг друга, пришлите рок-н-ролл. Что, рок-н-ролл никогда не плясали? Да, да. Come on, everybody, rock and roll! Налей мне бензина в стаканы, дай закусить куском динамита, пусть стены разрывает мощный взрыв, пусть грохотом лопнет гнойный нарыв, пускай меня разорвет от счастья. Да-да-да, ведь наша правда рок-н-ролл, и наше дело рок-н-ролл, и наша жизнь рок-н-ролл, и наша смерть рок-н-ролл, и пусть меня разорвет от счастья. Да-да-да-да-да. А ты со мной, а я с тобой. Мы вместе живем под этой луной. У тебя от меня секретов-то нет. Скорей доставай свой инструмент, и пусть их всех разорвет от счастья. Да-да-да, ведь наша правда рок-н-ролл, и наше дело рок-н-ролл, и наша жизнь рок-н-ролл, и наша смерть рок-н-ролл, и пусть меня разорвет от счастья. Да-да-да-да-да.
Ведь наша правда – рок-н-ролл, и наше дело – рок-н-ролл, и наша жизнь – рок-н-ролл, и наша смерть – рок-н-ролл. И пусть меня разорвет от счастья! Ура! Пусть нас разрывает только от счастья, больше ни от чего, никогда. Последняя песня называется «Конец». The End. Ну, кому-то счастливый, кому-то нет. Счастливый, конечно же. Мне кажется, чуть побыстрее можно, да? И был счастливый конец, и дети весело скалились, собаки визжали от радости, и стулья скрипели под жопами, а в лоб тебе убили ржавый гвоздь, течет по лицу серая масса, землею засыпан удобный гроб, и над могилою крест из теста, и был счастливый конец. И дети весело скалились, собаки визжали от радости, и стулья скрипели под жопами. А листья шуршали, а будущем летала вокруг безысходности тень. Шипела противно в бочке капуста, и запах ее омрачал мой день. И был счастливый конец, и дети весело скалились, собаки визжали от радости, и стулья скрипели под жопами. Счастливый конец! Сорвал. Спасибо всем, спасибо этому клубу, что принимает таких оборванцев, как мы. Очень дорогие для меня оборванцы, поэтому, пожалуйста, будьте с нами сегодня и всегда. Группа имени того парня. Группа имени того парня получает сегодня сертификат участника как флагман панк-рока из города Конаково Тверской области. Ну и по традиции пару слов о творческих планах. Какие творческие планы? Это они всегда не единственные, что мы пишем альбом. Все пишут постоянно альбомы. Это старая известная тема. Чего вы, блин, фигню какую-то спрашиваете? Все, все впереди, в общем. Конечно. Спасибо. Все. Спасибо. Да, мы собираемся. Сейчас мы там... Приезжайте в город Конаково. Там курорт, там Волга. Там вообще супер. Просто супер. Сейчас будет большой фестиваль «Песок». Дима, сюда идет. Дима, иди сюда, сам расскажи все. Я расскажу то же самое. Будет фестиваль «Песок». Будут выступать вот они и еще одна группа из Конаково. А мы не будем выступать, потому что мы мало выкладываем о себе информации. Вот это вот очень грустно. Очень плохо. Ну, а может и хорошо, кто знает. Неизвестно, что еще лучше. Да. Спасибо большое. Спасибо тебе, Светик, что позвала нас. Спасибо. Спасибо большое. И...